Привет, Крис. Ой, здравствуй, Энджи. Какая классная шубка. Дай угадаем. Неделя моды в Париже. Нет, не подсказывай. Неделя моды в Милане. Нет, это неделя без отопления у меня дома. Ой, да, и правда холодно. А почему ты не включишь камин? Кристи, ты такая умная. А где у него кнопка? А может, она внутри? Да. Но где же она? Слушай, я думаю, что если бы она была внутри, она бы сгорела. Ну так точно, мы не можем найти ее, потому что она сгорела. Я думаю, должен быть пульт. Может, он автоматический? Нет, автоматически у меня свет. Ах, ну да. Мы сейчас живем в мире, в котором за все нужно платить деньги. Нужно положить туда деньги, и он включится. Ах, Кристи, такая умная, как бы без тебя я жила. А где у него разъем для купюр? Вот он. Почему же он не работает? Я думаю, ты положила туда слишком мало. Кто сейчас работает за 500 евро? Ну да, нужно положить туда больше. Почему же она опять не работает? Кристи, я думаю, что ты положила туда слишком много. Никто не работает, когда у него много денег. Мои нервы, я звоню мужу. Да, правильно, звони. Алло, дорогой. Ну и что ты на собрании директоров? Мне нужен твой совет. Как включить камин? Ага, поняла. А как включить мозги? Что он сказал, Эндж, дорогая? Он сказал, что нужно положить туда какую-нибудь бумажку и поджечь. Ну да, понятно. Дорого сейчас приходится платить за отопление. Да, Эндж, брось еще 5000.